Гниющие арки, ржавеющие крышки багажника до дыр. Если сгнил полностью порог на 322 кузове, я вам не завидую. Вырезать, менять, варить. Здравствуйте, друзья! Мы с вами давно не виделись. Сегодня поговорим о нашем кузовном участке. Итак, что же нужно делать, если у вас сгнили арки? Самый правильный вариант – это найти парней с золотыми руками, которые работают у нас, и попросить их, чтобы они поменяли все это дело. Хорошенечко грунтуется, красится, попадается в цвет 100%. Сейчас как раз зима. Те, кому повезло уехать в теплые страны, можете привезти автомобиль. Пока вы отдыхаете, мы им займемся. Как раз зимой будете готовы.